Ми повертаємося до студії. Я хочу таку невеличку ремарку зробити, що це відео було, звичайно, не пасхальне. Это видео Тараса Білки з минулого лендарту. А тобто ми їм хотіли так підвестися до нашої розмови, котра відбудеться зараз. Зараз ми будемо говорити про лендарт, котрий він не те, щоб відкривається, але запрошує вже всіх так завтра. У нас у студії а, це Юрій Баранік, директор галереї сучасного мистецтва Ленін, і також за сумісництвом один з головних організаторів цього ленд-арт-фестивалю на Хортиці та Олексій Малих, художник, засновник лендарт фестивалю. Я так розумію, весняний вітер з Києва. Так, так. Тобто завтра, Що ми маємо завтра? Сьогодні вже события происходят. Так, я знаю, що художники вже працюють над об'єктами. Да, да, і там фотографи зараз займаються такою акцією. начинают фотографирование фризлай, то есть замороженный свет. И они образи образы с помощью зажигалок, фонариков там, и так далее. Ну, что-то сейчас уже происходит на склонах. В общем, специфика нашего фестивалю фестиваля в Запорожского это смена локаций. И вот он называется Ландарт Хортица, ну и год, вот сейчас 2015. И это восьмая локация, восьмой фестиваль. Он, я чуть-чуть перечислю, был когда-то на в Савутиной Балке, потом возле музея на Кургане, потом в Вырве Балке, на Комсомольской школе, на Турпляже, Uh, а три матча это это uh, был первый. Это, да, это а, первый. Где, да. В, в, этом году? Ну, в этом году возле Арочного моста, напротив mm -hmm. Хортицы, там замечательное место, э, скала Атара, это ну в общем, такой природный памятник. И вот воз возле него мы кучкуемся. Приезжают наши друзья с Винницы, с Харькова, Днепропетровска, Киева. Львова. Львова, ну и так далее. Это все люди, которые а. любят этот вид искусства. Вот я сейчас передам слово своему другу Алексею, который ну вот, один из организаторов Киевского фестиваля Весенний ветер. Вот у нас 8 сезонов, а там больше 15. В 90-х годах они начали. Вот несколько слов. Ну, я не знаю, ну сейчас трудно там рассказывать лекции о блондарте, потому что это... Ведь искусство появилось где-то, наверное, в 60-х, 70-х годах в Америке. Почему он там появился? Потому что у них были деньги на это. В это время был расцвет экономики, и очень много денег выделялось на искусство, на монументальную пропаганду и так далее. Вообще, Ландарт ⁇ это искусство земли, если так переводить дословно. Художник, который работает в этом, в этом искусстве, он хочет наиболее приблизиться, приблизиться к естеству, к воде, к камню, к траве, к дереву, к чему угодно, быть к нему близок, прикоснуться к нему, не изменить природу, а, а сказать свое слово, там, поставить свой штрих, свое пятно вот в этом искусстве. Но при этом существуют разные как бы, проявления в лендарте. Есть лендарт классический, где художник работает только с натуральными предметами, с натуральными материалами, как трава, камень, вода, земля, глина, еще что-то, дерево. И есть еще такое понятие, как арт-объекты в пространстве. И это, в общем-то, инсталляции, которые э, рассчитаны именно на э, среду природную, вот, и, э, которые не могут существовать в каком-то музейном пространстве, они именно связаны опять с природой, но это уже инсталляции, которые построены для э, природного средовища. А чьи какие-то особенности самого запорожского календарта? Что его там від... вашого Київського чи там Вінницького, Сумського. Тобто ви, як людина, котра може порівнювати, котра бачила там різні, от, що, що ви скажете про Запоріжжя? То яка наша фішка? Ваша фішка, це да, хортиця. І Фішка запорожського ланда в тому, що завжди міняються міста, де проходить фестиваль. і Кожен це якесь какое-то тому що це дає можливість дає якихось імпровізацій. И когда я ехал в Запорожье сейчас, я не знал, в каком месте будет проходить фестиваль. И мне Юрий Баранник об этом не говорил. Говорит, приедешь, увидишь и будешь думать, импровизировать. Это очень хороший тоже ход. Этот ход, наверное, характерен именно для Запорожья, потому что при вашей красоте ландшафта Днепра, такого скалистого и так далее, есть возможность импровизировать на месте уже. Вот, потому что, допустим, там Киевский наш фестиваль, он привязан к определенным местам, и уже люди знают заранее, что я вот в этой местности сделаю, допустим, у нас последние фестивали проходят в таких песчаных местах. И люди знают, ага, с песком я могу сделать это, здесь вода, здесь еще что-то. Запорожцы всегда нас удивляют, какими а весенний ветер? Что, почему «Весенний ну, ветер»? Вот изначально. Почему название К Кинематики очень много было. На <свят> Нет, ну, если говорить об истории «Весеннего ветра», это началось с импровизации, просто сидели на холме. В Киеве есть такое место, называется Горка Паскотинка, это около исторического музея, там есть замковая гора, есть Паскотина. Ну, сидели, пили вино, запускали воздушного змея, и кто-то из ребят наших, а, в принципе, вот, извините, вы меня назвали, я не основатель, я сооснователь. Тем более, что подключился только на втором фестивале к организациям весеннего ветра. А изначально это был Андрей Блудов и Виталий Сердюков, такие очень хорошие известные наши художники, такие, как я их называю, хороводолюбивые люди, которые... Говорят, ребята, вот запустив воздушный змей в небо, это уже есть некая акция, да? Давайте сделаем что-то, продолжим это. И таким образом, как бы на этих импровизациях, не имея никаких денег, ничего, мы начали проводить такие фестивали. Тем более, что проекты, конечно же, они не коммерческие, тем они, в общем-то, и привлекают людей. Не всіх, конечно. Тобто є свобода. Свобода в імпровізаціях, і свобода в тому, що е, ти нікому нічого не должен. Юрій, а що повертаючись до Запоріжжя, е, хто цього разу запрошений, тобто учасники з яких регіонів цього разу будуть демонструвати свою роботу? Ну, на самом деле для меня это не важно, есть постоянные э, гости из городов Харьков, Днепропетровск, Киев там и так далее. Но есть постоянные, э, вот, э, ну, друзья уже по говорить, говорить фестиваля. Но на самом деле это праздник для молодежи города Запорожья. Потому что есть возможность себя проверить э, в этом котле радости творчества. Многие стесняются первый раз сделать какое-то творческое событие и показать это зрителям. А это очень важно, перешагнуть через себя и вот То -то весь город ждет. Можно не иметь там какой-то там предыдущей подготовки, можно пройти и просто сделать. Посмотреть, там... что делают другие и сказать, а чем я хуже. И попробовать. Угу. И вот это вот очень важно для психологии художника, любого творца. Сделать первый шаг. И вот первые шаги я наблюдал, ребят молодых, которые, допустим, пять лет назад или там шесть лет назад первые шаги сделали ландер, сейчас они такие вот, прожженные и, были говорят мастера, да, и уже каждый год ждут, они с, с нового года уже звонят скорее бы, скорее бы, там, а можно это сделать, и все можно, никаких ограничений. Вот здесь еще по вот мы выпускаем буклеты, вот ландарту посвященная вот, галерея. Еще полиграфическую деятельность активно ведет. Вот это посвящено Ландарту книжке. Э, здесь Ландарт хочется э, в мейды на природе. Это когда вытаскивают какие-то mm -hmm. э, вещи из дома и вот то, что посвящено э, объектам в пространстве. Э, буклет э, арт, это международный буклет о ландартах, именно посвященный наш, нашему фестивалю. То есть наши фестиваль знают в Украине и за рубежом. Это вот вроде это игра, наша игра художников с пространством, но э, если это фиксируется на фотопленку в буклетах, в альбомах, в энциклопедиях, то это идет дальше, это идет в столице и столица идет в Европу. У нас был выпущен вот этот толстый том, помнишь, 3 4 года. Да. Да, Он разошелся, по, вернее, составили список престижных библиотек Европы, и он был, созванивались, списывались, и туда присылался этот ну, в общем, это востребованный сборник в библиотеках Европы. А о нашем фестивале в Запорожском и о его фестивале в Киевском и об остальных ну, знают в мире. В Украине вообще много фестивалей проходит такого плана. Вот шесть, нет, семь. Я вообще думаю, что это очень классная тема, потому что это дает возможность, особенно вот нашей молодежи, вот, кстати, наш весенний ветер, мы уже передали в руки молодежи. Они курируют, они собирают, ребят делают организационные все моменты проходит. Я думаю, что вот нашей Украине именно не хватает ощущения свободы и в творчестве, и в мышлении, во всем. И поэтому вот наши абсолютно некоммерческие фестивали, по-моему, очень классные, такой вот, дают энергию молодежи проявить себя в этом и в понятии свобода и гармония с природой. Ми сьогодні начали сьогодні з того, що ми э, целый грузовик э, вивезли Мы просто Ми да, все вичистили і потім почали вже займатися своїми об'єктами. Ну не все там это... поляну надо... свою а поляну. в, в поляну. якому Вначе. стані у порівнянні там з, з Європою Лендар в Україні. Чи це популярне мистецтво взагалі? Ну вид мистецтва, так. чи тягнуться до нього люди, чи є якийсь прогрес? Чи... Важить наше слово, например, украинский фестиваль. Я скажу, что дорого. не в формате фестиваля в основном проходит в мире. То есть какой-то известный художник со своими друзьями делает какую-то акцию. И она известна на весь мир. Он что-то копает или там в пустыне что-то происходит но фестивальное движение есть в Польше, у нас в Украине, в России, то есть Украина очень продвинута на этом поприще. Вот. А Нет, в том, ну, попытай... то, что вот если опять-таки вернуться к истории, да. то вообще Ландарт он, он родился благодаря экологам, ребятам, которые начали выступать за экологию вообще природы в мире, да. И это были даже люди, которые были полухиппи, которые говорили: "Ребята, хватит обтат траву, значит, хватит там". Э <связать связать> <т -т> Техника <связать> там менять наш мир. вот В принципе, основа оттуда пошли. И поэтому, конечно, эта вещь очень актуальна и в Европе, и в Америке, и в Нет, ну формат. И фестиваля... всегда актуально <связать> я, я не совсем согласен. Фестивали не так... Есть в парке свободные современные скульптуры, которые в городской среде и за городом, и в лесу эти парки существуют, за ними бережно ухаживают, и там воспитываются молодежь и дети на том, что они видят произведение искусства в природной среде. Фестивали у нас стремятся приучить людей к необычному виду искусства. То есть, это искусство вышло из галерей на природе. Это здорово. Это расширяет возможности. Де, так, і так де далее. завтра, с котрой чекати, куда идти за Тобто, де им знайти фестиваль, у котрий вы стартуете. На самом деле, участники с 8 утра. будут возле арочного моста, внизу на правом берегу. <связь> там стоит сейчас охрана, потому что у нас война в стране. Вот ребята с автоматами там будкой охраняют мост. Но к ним можно подойти, и они покажут пальцем, где мы находимся. <связь> вот. А вообще там вот <связь> остановки транспорта нет. Но это если идти от кремлевской вниз к мосту, там тропинка мимо родника, и там вы увидите... Площадку возле Скоро. Называется Ара. это железный мост, или как? Ну, железный, арочный мост. Ага. Железный мост это э, слово ввели люди, вернее, спортсмены, которые прыгают там, там одна команда называется Железный мост. Но ну, это тоже такое уникальное для Запорожья событие. И Мы находимся на правой стороне, мы находимся не на Хортице. Напротив Хортицы. Да. Нет, но ну, наблюдать на эту красоту, смотреть на эту красоту все равно, что быть на острове. Я думаю, лучше всего взять с собой резинку, прыгнуть с моста и посмотреть с другим зрением на наши объекты. Да. Mm -hmm. В общем, можно фотографировать и с Хортицы, и с моста объекты. Вообще гуляние будет такое целый день с 8 утра до 9 вечера, вот, чтобы там... Там будут группы экологов, ты рассказывал, будут очищать Днепр какими-то глиняными магическими шарами, по-моему, да да, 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 да? да, будут акробатические там, этюды скалолазов, очень много разнообразных да, событий. Наступна тема нашої розмови вона буде присвячена ну, так, так званому процесу декомунізації, тобто процесу перейменування вулиці, щоб якось так підвести від однієї нашої розмови no, до іншої. Yeah. А чи не будете галерею Ленін перейменовувати у зв'язку? Ну, no, з... Ми перечеркнули давно, і взагалі вона в наступному році відмічає. Ми все час боролись бороли з комуністичним прошлом. И вообще для меня закон о запрещении коммунистической партии был просто праздник в душе. То есть вот это название галереи Ленин, это была псевдо игра с сознанием. То есть, Шоколадный Ленин на броневике, торт Наполеон – это смешение понятий. То есть мы методом искусства размывали понятия вот, ленинизма. Дякую за те, що знайшли трічка часу для ггром. тоже.